Говорить о кинематографе, как о духовном учении, непросто. Поэт Владислав Ходосевич в 26 году писал, что кинематограф родился, если и не от пошлости, то от трудовой усталости. И далее. Человечество хочет отдыха и забвения более, чем когда бы то ни было, и число потребителей отдыха растет. Может ли потребность в отдыхе от своей души, потребность в зрелище быть духовной? Конечно, нет. Но вспомним строки Тютчева. «Блажен, кто посетил сей мир, в его минуты роковые, его призвали все благие, как собеседника на пир. Он их высоких зрелищ зритель, он в их совет допущен был, и заживо, как небожитель, из чаши их бессмертия пил». Кинематограф или десятая муза может оказаться и высоким зрелищем. Кинематограф может стать путешествием в средоточие души, и тогда он становится духовным учением. В фильме есть главное действующее лицо. Мы называем его главным героем. А у героя есть цель. Какая? Сколько героев, столько и целей? Возможно. Но я смею утверждать, что у героев всех фильмов одна и та же цель. И цель эта – обрести счастье. Писатель из фильма «Сталкер» полагает, что счастливым его сделает вдохновение, хотя, конечно же, он идет в зону, чтобы обрести веру. Младшему лейтенанту Лазареву из картины «Проверка на дорогах» нужно исправить страшную ошибку, ведь он перешел на сторону немцев. Счастье для него, пусть и горькое, в искуплении вины. Пытается очиститься от предательства и старшина Рыбак из фильма «Восхождение», но кажется, что для него счастье уже невозможно. Он был бы рад залезть в петлю, но до искупления он еще не дорос. Дмитрию Гурову из «Дамы с собачкой», чтобы стать счастливым, нужно полюбить, и полюбить по-настоящему. Счастье учителя Ильи Семеновича из ленты «Доживем до понедельника» состоит в том, чтобы ощутить свою глубинную общность с людьми. Он нравственный ориентир для своих учеников, и уклониться от своего служения Илья Семенович не может. А комиссар Клавдия Вавилова из фильма «Комиссар» не мыслит своего счастья без счастья всего трудового народа. Она свято верит, что счастье впереди, и за него нужно отдать жизнь. Счастье принимает разные облики, это правда. Однако есть такое понимание счастья, с которым согласится каждый повзрослевший человек, каждая сбывшаяся душа. Река Печора, стремящая свои воды в Северный Ледовитый океан, еще мыслит себя отдельной от океана, но, слившись с ним, Печора уже не сможет отделить свою воду от его воды. Счастье, с одной стороны, слиться с большим, чем ты, потерять себя в большем, а с другой, на уровне формы, все еще оставаться Печорой. Океан не настаивает на том, чтобы Печора перестала ощущать себя рекой. Но когда граница между рекой и океаном исчезнет совсем, то океан откроет перед Печорой возможности, доселе ей неведомые.
Итак, цель героя фильма, любого фильма, стать океаном, при этом сохранив свое лицо. Но можно сказать и по-другому. Цель героя – освободиться от эго. Под эго здесь понимается наше состояние Печоры, которое даже и не подозревает, что с каждым перекатом, с каждым поворотом становится все ближе к океану. В том, чтобы быть рекой, нет ничего плохого. Мало того, пока река не наберет всю отпущенную ей силу, она не достигнет океана. А значит, если герой окажется на распутье, выбрать ему слабое эго или сильное, то для него будет лучше остановить выбор на сильном эго. Выбирая сильное эго, река приближается к своему устью. Только широко и полно разлившись, она воссоединится с океаном, чтобы исчезнуть в нем. Мы назовем выбор между слабым и сильным эго ложным выбором героя, а выбор между сильным эго и освобождением от эго истинным выбором героя. История так и движется от ложного выбора к истинному. Почему первый выбор мы называем ложным? Что бы ни выбрал герой, слабое эго или сильное эго, счастливым он не станет. Оба варианта заведут в тупик. Но для героя лучше, чтобы он выбрал сильное эго. Тогда в ситуации истинного выбора у него появится шанс освободиться от эго. Очень трудно и почти невозможно освободиться от слабого или необнаруженного эго. Поэтому герой и должен его обнаружить в первой части фильма. Но прежде чем говорить о кинематографе и его сюжетах, рассмотрим две русских сказки «Гуси-лебеди» и «Колобок» в обработке Афанасьева. Старшей сестре на попечение оставляют братца. Девочка его не доглядела, мальчика похищают гуси-лебеди. Сестра отправляется на поиски, встречает печь, яблоню, речку. «Печка, печка, скажи, куда гуси полетели?» «Съешь моего ржаного пирожка, скажу». «О, у моего батюшки пшеничные не едятся». Печь не сказала. Побежала дальше. Стоит яблонь. «Яблонь, яблонь, скажи, куда гуси полетели?» «Съешь моего лесного яблока, скажу». «Ого, у моего батюшки и садовые не едятся». Побежала дальше. Стоит молочная речка, кисельные берега. «Молочная речка, кисельные берега, куда гуси полетели?» «Съешь моего простого киселька с молоком, скажу». «О, у моего батюшки и сливочки не едятся». Встретившись с печью, яблоней и речкой, героиня сталкивается с ситуацией ложного выбора. Почему? Когда девочка отказывается от ржаного пирожка, от лесного яблока и от молока, она выбирает сильное эго, которое привыкло к пшеничным пирожкам, садовым яблокам и сливочкам. Но, допустим, она бы все-таки приняла дары от печки, яблони и речки. Однако сделала бы это неискренне, поморщившись. Но тогда бы печь, яблони и речка помогли бы ей тоже неискренне. Махнули бы рукой приблизительно. Ступай, мол, туда. Толку от них она бы не добилась. Любой из вариантов заводит в тупик.
потому что в состоянии выбора находится персонаж с незрелой душой. А все, что может выбрать незрелая душа, это только эго, либо слабое, либо сильное. И лучше, чтобы еще не повзрослевший герой выбрал сильное эго. Печь, яблоня и речка не помогли героине. Ее кризис усугубился, и она пожинает плоды сильного, своенравного эго. Но ничего лучше и придумать нельзя для развития истории. Измучившись, истрадавшись, девочка набредает на избушку Бабы-Яги. Братец найден, и дети бегут домой. Однако Баба-Яга посылает за ними все тех же гусей-лебедей. Сейчас девочка окажется перед истинным выбором. Бежит молочная речка, кисельные берега. Речка, матушка, спрячь меня. Съешь моего киселика. Съела. Речка ее посадила под бережок. Гуси пролетели. Вышла она, сказала спасибо, и опять бежит с братцем, а гуси воротились, летят навстречу. Что делать, беда? Стоит яблонь. Яблонь, яблонь, матушка, спрячь меня. Съешь мое лесное яблочко. Поскорей съела. Яблонь ее заслонила веточками, прикрыла листиками. Гуси пролетели. Вышла и опять бежит с братцем, а гуси увидели, да за ней совсем налетают, уж крыльями бьют, того и гляди, из рук вырвут. К счастью, на дороге печка. Сударыня, печка, спрячь меня. Съешь моего ржаного пирожка. Девушка поскорей пирожок в рот, а сама в печь села в устьице. Гуси полетали-полетали, покричали-покричали и ни с чем улетели. Заметим, как теперь обращается героиня к своим спасителям. Матушка, сударыня. Она словно молится. Она с огромным доверием обращается. Она целиком себя вверяет реке, дереву и печи. И теперь нет сомнений в том, что она искренне съедает ржаной пирожок, искренне принимает в дар лесное яблоко и искренне решила отведать молока. Вот и ее спасители ведут себя искренне. Речка защищает ее, как родную дочь. Яблоня так укрыла листьями, что гуси-лебеди оказались бессильны. Да и матушка Печка не подвела. Оказавшись перед истинным выбором, героиня отказывается от эго. А за этим следует спасение. Спасение от своего отдельного «я». От той Печоры, которая думает, что она сама по себе течет, да еще туда, куда хочет. Разберем на предмет ложного и истинного выбора всем известного Колобка. Герой лежит и остывает на подоконнике. Ждать, когда явится старик со старухой, да съедят его, или отправиться в дикий лес, быть может, на верную смерть. Оба варианта никуда не годятся. Куда ни кинь, везде клин. Перед нами классический ложный выбор. Но Колобок выбирает сильное эго, спрыгивает с подоконника. И он совершенно прав. Для пока еще незрелой души это лучший выбор. Но когда Колобок встречается с лисой в конце путешествия, он оказывается перед истинным выбором. Не поддаться на уловку лисы, которая играет на его честолюбии, или все-таки уступить ей. «Какая славная песенка!» — сказала лиса. «Но ведь я, Колобок, стара стала, плохо слышу. Сядь-ка на мою мордочку, да пропой еще разок погромче». Колобок вскочил лисе на мордочку и запел ту же песню. «Спасибо, Колобок, славная песенка, еще бы послушала. Сядь-ка на мой язычок, да пропой в последний разок».
сказала лиса и высунула свой язык. Колобок с дуру прыг ей на язык, а лиса ам его и скушала. Герой снова делает ставку на сильное эго, что и приводит к полной катастрофе. Выбор сильного эго в ситуации истинного выбора смертелен. Вернемся к кинематографу. Главный герой фильма Андрея Тарковского «Сталкер» – это писатель. Именно он проходит инициацию, обряд перехода души из инфантильного состояния в зрелое. Сталкер же выступает жрецом, который эту инициацию проводит. В начале путешествия писатель стоит перед ложным выбором – остаться скептиком и циником или уверовать в чудо, в высшую силу, наконец, признать существование комнаты желаний. Допустим, он выберет сильное эго и поверит в чудо-комнату. Но удовлетворит ли это его? Исполнит ли волшебная комната то его желание, которое сделает его по-настоящему счастливым? Не разочарует ли она его? Не разочарует ли он ее? А в конце фильма герой Солоницына сталкивается с истинным выбором. Да, теперь он знает, что высшая сила существует. Но стал ли он с высшей силой единым целым? Или он все еще отделен от нее? Вот как стоит вопрос. Да, он все еще Печора, которой лишь предстоит слиться с океаном. Пока река еще существует сама по себе, но есть надежда, что скоро это изменится. Быть может, уже изменилось. Вот почему теперь у писателя другие глаза. Он был мертв и ожил. Да, он еще не един с океаном жизни, но от сильного эго, которое настаивает на своей отдельности, писатель уже освободился. Нечто похожее происходит и с профессором, который, оказавшись в ситуации истинного выбора, отказывается взрывать комнату желаний. Профессор разбирает бомбу. В военной драме Алексея Германа «Проверка на дорогах» младший лейтенант Лазарев сначала сдается в плен, а затем решает сбежать к своим и вступить в партизанский отряд. Слабое эго требует от Лазарева остаться с немцами и прислуживать им, а сильное эго побуждает явиться с повинной и испытать судьбу. Решение податься к партизанам повлечет за собой сплошные страдания. Перебежчика презирают, ему никто не верит, кроме командира Локоткова. Герой Ролана Быкова, командир Локотков, это любящий отец из притчи о возвращении блудного сына. Он не может покарать Лазарева. Но Локотков же и пошлет блудного сына на железнодорожную станцию, где младший лейтенант примет смерть. Однако теперь он умрет как герой. В ситуации истинного выбора персонаж Заманского освободится от эго, то есть от своего страха. Отстреливаясь, он останется на вышке до конца. Эшелон с продовольствием спасет жизнь отряду Локоткова. Так блудный сын вернется домой.
В ленте Ларисы Шипитько «Восхождение» партизан-рыбак переходит на сторону фашистов и казнит своего товарища Сотникова. А затем лезет в петлю, но повеситься не может, ремень короток. В ситуации истинного выбора герой Владимира Гостюхина выбирает жизнь ценой предательства. Это приводит к духовной и человеческой катастрофе героя. В середине фильма рыбак оказывается перед ложным выбором. Он и Сотников прячутся на крыше сарая, зарывшись в солому. Полицай грозится прошить солому автоматной очередью, и нервы у рыбака сдают. «Не стреляй!» — кричит он и выдает себя. На этом этапе восхождения на свою Голгофу герой еще не готов принять смерть. Но ему будет дан еще один шанс в ситуации истинного выбора. Однако рыбак не воспользуется и этим шансом. Приведу отрывок из повести Василия Быкова «Сотников», которую экранизировала Шипитько. Вот размышления Сотникова в преддверии казни. Минуту он тихо стоял, узко составив ступни на круглом нешироком срезе. Затылок его уже ощутил шершавое, леденящее душу прикосновение петли. Внизу застыла широкая в полушубке спина рыбака. Заскорузлые его руки плотно облапили сосновую кору чурбана. Выкрутился, сволочь. Недобро, вроде бы с завистью подумал про него Сотников и тут же усомнился, надо ли так. Теперь, в последние мгновения жизни, он неожиданно утратил прежнюю свою уверенность в праве требовать от других наравне с собой. Рыбак был неплохим партизаном, наверное, считался опытным старшиной в армии, но как человек и гражданин, безусловно, не добрал чего-то. Впрочем, он решил выжить любой ценой, и в этом все дело. Из этого недобора рыбак и гибнет нравственно. В картине Иосифа Хейфица «Дама с собачкой» Дмитрий Дмитриевич Гуров оказывается перед следующим ложным выбором: хранить верность жене, которую он не любит, или завести интрижку. Курортный роман с Анной Сергеевной проходит под знаком сильного эго Гурова. Но выбор потому и ложный, что оба варианта по-своему делают героя
несчастным. Лишь в финале истории Гуров оказывается перед истинным выбором: продолжать вести свою никчемную двойную жизнь или всей душой полюбить Анну Сергеевну. Срывать цветы тайной жизни, страдать от ее шипов или превратить свою жизнь в настоящую тайну, высокую тайну, полную подлинной боли и радости. Герой выбирает отказаться от сильного эго, которое никогда не поднимется выше интрижки и непременно спасует перед сильным чувством. Мне иногда кажется, еще немного, и все изменится. Выход будет найден. Тогда начнется новая, прекрасная жизнь. Я верю. Но самое трудное и сложное только еще начинается. Мы что-нибудь придумаем. Мы придумаем. В фильме Станислава Ростоцкого «Доживем до понедельника» принципиальный и требовательный учитель истории Илья Мельников собирается уйти из школы. Однако, посмотрев в глаза своим ученикам, решает остаться. Такова для героя Вячеслава Тихонова ситуация истинного выбора. Он не может обмануть доверие старшеклассников, спрятаться от сложностей жизни в своем маленьком уютном мирке. Но до этого Илья Семенович оказывается перед ложным выбором. На одной чаше лежит довод плыть по течению, быть как все, на другой – напоминать всем и себе о высоком предназначении человека, но это значит поневоле со всеми конфликтовать. Это значит постоянно ставить на место влюбленную в него преподавательницу английского Наташу Горелову. Оба варианта для героя безысходны. Либо он на все закрывает глаза, потворствует любой низости и глупости, что для бывшего офицера-фронтовика недопустимо, либо ведет себя как человек долго, закрепляя за собой репутацию черствого сухаря. Да, он неуступчив, справедлив, но едва ли способен кого-то сделать счастливым, не говоря уже о себе. А ведь Мельников все равно стремится к счастью и обретает его в большой семье, которая называется школа. Мы верим, что сердце такого человека очерстветь не может, и что оно уже любит и всегда любило, и по-другому бы просто не смогло жить. Урок прошел удивительно плодотворно, а теперь мы должны проститься. В следующий раз мы поговорим о декабрьском вооруженном восстании. Я надеюсь, что до этого вы не сожжете школу. Однако порой кинематограф предлагает очень непростые ситуации нравственного выбора.
в картине Александра Аскольдова «Комиссар» рассказывается о Клавдии Вавиловой. Героиня перед выбором – рожать или прервать беременность, ведь Клавдия – боевая единица, и ее место в строю. Но изводить ребенка поздно, а ложный выбор потому, что ребенок нежеланен. Даже выбрав родить, она не видит себя матерью. Однако героиня Нонны Мордюковой меняется, пока носит дитя под сердцем. Став матерью, она оставляет младенца на попечение многодетной семьи жестянщика Ефима. Сама же уходит биться с врагами мировой революции. Комиссар Вавилова приносит себя в жертву светлому будущему, и в этом состоит для нее освобождение от эго. Для нее эго – это маленький частный мирок, заботы материнства. Она же пришла в мир, чтобы отдать свою жизнь за великую идею. Клавдия – цельная личность, в глубине души невозможно не восхищаться ее поступком, но она – фанатик идеи. Если бы она выбрала материнство, а не революцию, она бы предала свои идеалы. Ей во что бы то ни стало нужно быть Печорой, стремящейся в океан. Она готова потерять свое маленькое «я» в огромной идее. Но одновременно перед нами и колоссальный соблазн, потому что идея – это все-таки не Бог. Идея – это идол, а идолы разрушаются и хоронят под обломками своих приверженцев. Аскольдов преклоняется перед своей героиней, она для него пролетарская Богородица. Клавдия Вавилова, безусловно, человек религиозного темперамента, и она не столько дитя бросает, сколько на Голгофу всходит. Она готова умереть за новый мир. Она мать всем угнетенным и страждущим. Однако мы не можем забывать об абсолютной Божьей мере. Нет такой идеи, сколь бы она ни была великой, ради которой тайна материнства, а значит и тайна жизни, приносятся в жертву. Идеи рождаются и умирают, но не рождается и не умирает бессмертная душа человека. Она и есть океан. Океан не может быть идеей. В океане тонут все идеи. Ешь, сынок, ешь. Ешь. За ворота не выбегай. За воротами тебя коняшки сшибут. На березу не лезь. Упадешь, голову ударишь. Не самовольничай. Слышишь? А как подрастешь, так знай. Отца твоего Кириллом звали, как тебя. А мать Вавилова. На заре кинематографа никто и представить себе не мог, что он соединит в себе столь многие искусства, не обокрав их, а обогатив. И что в лучших своих образцах он превратится в откровение.
При таком взгляде на десятую музу мы вправе говорить о ней как об универсальном духовном учении, апостолом которого является киногерой. Я назвал разговор беседой о герое, потому что с героя начинается история, им она заканчивается. Герой – это тот, кто меняется, взрослеет, становится человеком в полном смысле этого слова, или, напротив, терпит поражение. И тогда взрослеем мы, так как опыт падения, духовной гибели героя становится нашим опытом восхождения к истоку своей личности. Бытует и другой взгляд на героя, что он не меняется, мол, характер не переделать, и история лишь проявляет те черты и качества, которые в герое изначально заложены. Я никак не могу с этим согласиться. Характер, возможно, и не переделать, но герой не сводится к характеру. Он больше своего характера. На характер накладывается высшая духовная личность героя. А все заложенное изначально продолжает твориться. Герой находится в пути, и устремлен он к внутреннему свету, к своему источнику. Я опирался только на советские кинокартины. Однако сделанные выводы справедливы по отношению и к мировому кинематографу, и, конечно же, к современному киноискусству. Мы сказали, что в конце фильма герой подходит к ситуации истинного выбора. Но кто действительно выбирает? Человек своей волей или некая высшая сила, которая действует через человека, когда он без колебаний ей доверяется? Оставим этот вопрос прекрасно открытым. Или ответим на него так же, как Фома Аквинский. Молись так, как будто все зависит от Бога, а делай так, как будто все зависит от тебя. Или, как сказал Шри Рамана Махарши, не обманывайте себя, воображая первопричиной какого-то Бога вне вас. Ваш исток внутри. Отдайте себя Ему. Это значит, что вам следует найти источник и погрузиться в него. Слова учителя церкви и индийского мудреца не противоречат друг другу. А закончу я четверостишием Зинаиды Александровны Миркиной, которая так обращается к Богу. Ты всех обнять с собою можешь, ты близко, ты совсем затих. Войти в тебя, о Боже, Боже, во глубину себя самих. Или такие ее строки, всегда обращенные к высшей воле, открывающей двери нашего «Я». А нужно только лишь к нему, и сквозь сгустившуюся тьму звезда указывает путь из глуби сердца в Божью грудь.